Смачного, дякую Наблюдая за бардаком На ихнем столе Этот цирк Особенно интересный, да Я колы отвечаю хейтерам Всегда, да Какие ощущения, что я Древний монах Саолинь знаешь, типа все, вот, не, монахи вот чтобы ага. чтобы что все пофиг был. <laughs> Но я за это такие ага. ощущаю, это такие древние монахи угу. Так, на стильке на столе бардак и срач, а и в хате, и в дворе, и они выглядят постоянно другими зачухани. Да, Оце зараз ви описали своє життя, як ви живете, що в голові, те й на папері. Хтось даже нас піддержав. Дякую за підтримку. А, люди ще й заступаються. Ладно, паду я гної тебеся. Так, випроще. Хто ще не прийшов? Кошка, кошечка, кошечка, кошечка. Ю, привет, люби. Ух, Юль, выпустил. Кто сейчас уже бачу пишет? Матиер Боже, две минуты назад. Матиер Боже, хибато суп, токер топля варена. Матема мабуть, господиня, нияка. Уэс. Оф. Ко. Оф. Ко. Ес. Оф. Ко. Так. Огласите весь список. Что прислать? Только одно собрали. Вам уже другое подавай. Так то что может, той присылайте. лайки ну. мама прибрал в себе последние полторы сардели с огурцами. Еще и зазихается на помидоры. Надеюсь, на людскую щедрость, да, да, так, в Лас-Вегас, Керята, Панлы, -пан Мисси, -миси <laughs> ясно, кул, И ну. у мамы тоже началось весеннее загострение, да. да. и пив чай и ед, и, и шоколад. Да. Ты чего нервно крутишь? Не знаю. Не было такого. Так, это вы вдвоем столько сажали, а мы не успели вдруг. Пошел снег, так мы в трех. батько тоже помогал. Так, то есть нас с окончанием садения... Притоплим сердечки, пришли. Так, странно у них, бычок, страшно подумать откуда Тогда молоко, прям как в анекдоте Спрашивают заику, почему ты стал заикаться Когда мы братом были маленькими, любили коровье молоко Сосали прям из коровы Мы выросли, корова постарела, молоко закончилось Решили продать корову. Стоим на рынке, подходит мужик и спрашивает, почем бычок. Брат сразу умер, а я заикаться стал. Хорош. Так. що ти показуєш Цікаво. ти молодий, красивий. То що? Чому ти водій? Камера увімкнена. на жах есте. Мы будемо знати, де ви напишем це кейс по іспанськи написав но мы ему напишем по-английски. You... No. Блин. В это время кошка. Стоп. Что ты там? Катька, все будет. Вот, сейчас отвечаю на комменты. Потом будем читать книгу. Почтим книгу. И, наверное, чуть получим английский с испанским. Ну, то прям чуть-чуть. Поки -чуть. не бачу никаких успехов. Живешь за рахунок батьков. Так це е успех, так це и е успех. Надо прям школу открывать. Успешно усп школа успешная школа успешного успеха успешного Дмитрия. Успешного Дмитрия. Вы знаете, как добиться успеха такого же, как успешный Дмитрий. Для начала вам надо узнать, где живут ваши родители. Когда вы узнали, вам надо успешно подселиться к ним. И вот вы уже на тропе успешного успеха, успешного Дмитрия. Ой, да. Катя, что добиться так не нравится? Поясни. Будет очень интересно нам. Успешный Дмитрий в задании успешный вопрос. Корка. Ой, да, привет, Аленочка. Что, будем отвечать дальше на комментарии? то есть пишет, смачненько, ешьте на здоровье, всего вам наикращего. Дякую. Не нравится. Ну, в принципе, этого достаточно. Что планируешь завтра делать? Едем на базар продавать молоко. Будем заниматься успешным, успешно-успешным бизнесом. Так, читаем. я тоже куплять не хочу, дайте имени. А вы в курсе, что вы едите сардельки на сосиски? Что же вы за крутизна такая, что не можете сардельки от сосисок отличить? Где так я напишу? Да, ей оказывается не нравится, как я называю одним словом. Крутой а Бобус, привет тебе. Так, кто что-то написал тут? То вообще? то вообще мартадельки? это были сосиски. Все, на сосиски, а э, сардельки. Завтра эфир будет, да. Привет, Надя, все будет. Кто-то там, где я подтягивался, написал женщина, напишу, да фотографии. Yeah. Так, Аллен взлыл. А кто такие Аллен, то ли? Это уже интересно. Мотодельфи топ. Ай-яй-яй. Нельзя вот девочек, да? Так. Тех их полюбляю. Рыбкою пахнет и без кисточок. Сердечко отправил. Давно не виделись, да, крутой бобус. Давно 6 не заходил до, на трансляции. Так, на видео отметился на бирже. Тут много интересных комментов. Кто пишет, Да все нормально. И с таким уровнем развития очень даже хорошо ответим дякую за підтримку за підтримку так а дальше там будут интересные тоже сообщения еще бы не нравилось уволился целый день с телефоном ему гуляем да Як такие, те может кому не нравится кто-то пишет читай евангелие и господь открыется тоби а зачем он Закрився від мене. Я йому що, щось зробив, чи що? Щастя це йти терністою дорогою. Життя для Господа. Жити надією. Вічного життя. Я напишу you know. Даже не так. You know? знак вопроса. You know? Что ты голова? Все гуд, сижу, отвечаю на комменты, какие люди оставляют под трансляцией. Кто пишет Бержу? Напишу, да. Конкретно в Бержу. Я тебе сделаю. А, да, да. Спасибо, крутой Бобус. Так, кто пишет привет, ну пока. Привет, привет. Так, привет. Так, плюсик. Не за что, плюсик. Покинсим на привет. Приветами поотвечаю. You know. Так, хай идем в батюшки, а еще бороду треба. Та блин, не росте. Не росте борода у меня, к сожалению. Так. Не то, но только на какую специальность он может рассчитывать, прида... Центр занятости в Сережках соответствующих прической. Никакой, никакой. Так. Я с Житомирской области. Житомирская область. Дима, че Диана, наверное, Диана. Напишу, да. Диана. thank you, thank you. Так. Це ти, бичок? Да. Хочем з кумою в магазин пройтися, но далековато. Далековато це скільки? 5 км, 10 км. Если 2-3 километра, то это вообще недалеко. Бичок разумнейший. Написали. да. Так и есть. Хвостика злюбило, хлоптисько, а бантика не завязал. К сожалению, к сожалению, к сожалению, не. Так. <laughs> не, ну, написал что закрылся, что открыется, бог, а что он закрылся? Ну, ладно, я не буду так сказать. Наталья Рыбак, привет. Привет, Людмила. А машина у кума 7 км туда и назад. Ну, это трохи есть, это считайте. На... От скорости от центра до машин 7 км. И в 8 и в конец пашин, 8 километров и в конец другого стороны того 8 примерно то это дофига это считайте с центра в конец города ехать Людмила, что, шо, шо, шо? Шо, шо ты пишешь? Я не понимаю. У мені нога не имею кого я так сижу так на рукоходы в рукоблуды на рукоходы рукоблуды хорош хорош не рукоходы а рукоблуды you know? в центре зайности его очень ждут да на этом очень ждут Так, он едет на Бержу. Туда. Да. Так, люди, перезапущу трансляцию. Так, что там пишут? Мы возле военного. Кого саме? Военного. Он из Рус Людмила Кол. ХЗЖ. А что означает ХЗЖ? Я без понятия. Ми дези... Ми... Ми же дези... Дези ми... Чи... Ні <різь> чи ні пон... Чи зі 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 Катя, куди це ти в магазин так їдеш? Якщо ти в Коростині 7 кілометрів, да ти куди їдеш взагалі? В біхі чи що? Чи в чудну? Семь километров. 7 километров скорость не объехать можно. Скорость не настолько велика. Люди, ухожу, ухожу, дверь закрываю, в следующую трансляцию дверь открываю. Приходите в следующую трансляцию. Мяу, мяу, привет, брат, ты меня вспомнил. Написал, когда ты читал. Да, да, люди, заходите в новую трансляцию, you know погнали в новый транслейшн заходите на канал и переходите в новый погнали